миша занимался волонтерством пошел воевать отвоевал около трех месяцев вот. ну, то что вернулся с оружием ну, это не единичный случай по украине как вы знаете в общем то и он не это оружие не собирался использовать он хотел его сдать потому что когда он находил счастье у него не было такой возможности заметил нарушение избирательного процесса Нарушение прав граждан на честные выборы И э, кто-то вызвал э, следственную группу Его сразу же, собственно говоря, посадили есть, Сразу же а, отправили? Сразу же, да, то есть его э, моментально закрыли И вот, не выпускали до сегодня. дня Надеюсь, сейчас ему дадут подписку Статтею 177 мета закладіжного заходу і е, встановлено, що є певні ризики. Якщо є певні ризики стосовно того, що підозрюваний чи обвинувачений може переховуватися від органів судового розслідування або суду, намагатися знищити чи переховати, переховати чи спотворити якісь річчі документи, що має значення для справи, а також здійснювати якісь інші спроби щодо тиску на свідки або ще здійснювати будь-які дії, які б дали підставу і змогу суду. Або слідчому сумніватися в тому, що обвинувачений або підозрюваний може чинити такі заходи, то тоді застосовується захід, такий захід, як тримання під вартою. Однак я вважаю, що на сьогоднішній час немає жодної обставини, які б свідчили про те, що мій підзахисний може чинити якимось чином, чи спотворювати якимось чином якісь докази, або чинити якимось чином тиск на свідків, тим паче, що ці свідки в основному міліціянти. Тому я прошу врахувати ці обставини, що вони відсутні, передбачені статтею 177 Кримінального цьому кодексу. соціального Крім того, я також прошу врахувати при зміні запобіжного заходу суд має врахувати і. Саму особу підсудного. Я хочу зазначити, що Соколов Михайло Сергійович він є батьком чотирьох дітей Соколова Кирила Михайловича, Соколова Леоніда Михайловича, Соколова Ганни Михайлівни, Соколова Афанасія Михайловича. Також я хочу зазначити, що Соколов Михайло Сергійович, мій підзахисник, є відомим громадським активістом, висуванцем, кандидатом в народні депутати України. Він приймав активну участь. У, у, у революції гідності пройшовши весь майдан. Я хочу зазначити, що він витягував з-під вогню поранених активістів під час подій у лютому 2014 року по вулиці Грушевського та вулиці Інститутській в місті Києві. Я хочу зазначити, що спочатку бойових дій на сході України він приймав участь активно у волонтерському забезпеченні добровольчих батальйонів, які давали опір терористичному групуванню. Може житися бійцю українського війська двома сепаратистами в одной камере. Як ви вважаєте? Весело. Боротьба продовжується. З урахування вище наведено, суд довісну, що приходить до висновку, що клопотання записника Андерсена підлягає задоволенню. Керуючи статтю 177-331 КПК України суд ухвалює задоволення клопотання Андерса за адвоката Андерс відносно винувачення Соколова міри запобіжного захисту, спрямання підтвердження та послідування особистих порухів.

Они да не поймали. Они еще Сепаратисты. Он Сепаратисты да. в Донбассе, отпускают да. и ведь все. И в Харькове ни один человек не наказан, а герои сидят. Какой На то! На, то. на, то. на то. Не а были, не Нет. Давайте поедем. На были. Были. Это было. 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 Сейчас поедем! окошке. На окошке. На окошке. На окошке. На Мені байдуже. Мені байдуже. Пораду, що на місці статухали справу Роза до Теренеса на 19.01.2014 року і також, якщо на 14.01.2014 року якщо у Соколової є бажання заключити іншим захисником договір, у вас тут буде заєднання. Ганьба! Ганьба! Люстрація! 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 Я, как адвокат Соколова Михаила Сергеевича, очень надеялась на то, что суд учтет позицию защиты с учетом статьи 177 Уголовно-процессуального кодекса. Я, как защитник, считаю, что оснований содержать его под стражей на сегодняшний момент нет. Поскольку позиция моего клиента абсолютно четкая, абсолютно понятная, абсолютно гражданская и ответственная. Кроме того, я считаю, что за него поручились достаточно серьезные люди. Это депутат Верховной Рады Украины, которому власть доверила, народ доверил власть. Это руководитель одного из ведомств Министерства внутренних дел, тоже, которому народ доверил власть. Я считаю, что при таких поручительствах, конечно же, суд должен был это учесть и изменить море пресечения, выпустив моего подзащитного из стражи. На сегодняшний момент суд решил, как решил. Суд, к сожалению, в нашем уголовно кодексе э, э, написано о том, что суд, вынося решение или же там постановление, руководствуется законом и своим внутренним убеждении. Что касается внутреннего убеждения, я полагаю, эти вопросы следует задать суду непосредственно. Но я надеюсь на то, что э, все правда восторжествовала. Мне бы это очень хотелось. Человек воевал в зоне АТО. В последующем, как следует из материалов дела, я подчеркиваю, это утверждение следствия о том, что он был задержан, имея при себе автомат, который, по мнению следователя, незаконно хранил. Было возбуждено уголовное дело, ему было предельное обвинение, он был помещен в СИЗО. В настоящее время дело уже передано в суд, суд слушает это дело, состоялось несколько заседаний. К сожалению, суд не нашел Несмотря на то, что были поданы народным депутатом Украины и начальником войской части, который проходил службу Соколов, несмотря на то, что были поданы поруки, суд его на поруки не отпустил. Хочу обратить внимание, что прокурор не смог привести ни одного основания, предусмотренного уголовно-процессуальным законодательством, для того, чтобы содержать его в дальнейшем под стражей. Я считаю, что это решение, безусловно, не только незаконное, но еще и алогичное, оно абсурдное. Абсолютно не уделяется судом внимания тому, что этот человек, который прошел полностью Майдан, который участвовал в революции достоинства, который с самого начала оказывал поддержку, сначала волонтерскую, потом уже выступал в качестве добровольца в зоне АТО, то есть человек, который воевал, защищал нашу страну, прорывал свою кожу. Я считаю, что такие действия суда, естественно, ну, мягко говоря, не то чтобы некомпетентны, а, наверное, стоит расценивать, ну, лично я их расцениваю как предательства. 2014 року при нападі сепаратистів на облдержаджу адміністрацію ви в складі міліцейської групи були, як я помітив, з маленькими такими стрічечками червона, Толларскими строительниками. Так что я уважаю, что цель не может быть. Показываю. Дело в том, что у него вообще всего шестеро детей, но большинство из них уже, естественно, взрослые. да, а, Но вместе с тем у него на страже находится не самой ребенок, с ним проживают его дочери. А, кроме того, врач не судим, этот то есть не, притяг... не привлекался, извините. А, я считаю, что минимальных оснований для нахождения по страже нет. То, что сейчас позволяет себе суд, то, что сейчас делает прокуратура, ну... Не, знаете как, я все-таки адвокат, да, я не могу позволить себе резкие выражения. В некоторой степени, однако, они сами напрашиваются, поскольку эти, эта позиция, не то, что она незаконна, она не проявляет ни малейшего уважения к тем людям, которые с оружием в руках защищают нашу страну сейчас. И 19 числа будет следующий суд. Я обращаюсь ко всем, скажу так, неравнодушным. Я приглашаю всех навестить этот суд, посмотреть своими глазами, увидеть то, что здесь происходит. Живу с 2002 года. Все жил, поживал и тому подобное. Вдруг в один прекрасный момент смысл тот. Я приехал со службы, и они звонили. И суды и тому подобное. Менты здесь эти продажные, блядь. Якуша такая, блядь, есть там. Блядь, я уже фамилии этих долбоебов забыл, сука. Что? Нихера не реагируют, людей выкидывают соконы и тому подобное. Да, бабку, например, в 2012 году, там такой суворов как бы купил квартиру, она хотя неизвестно, как они называют квартиру, выкинул у женщины личные вещи, телевизор, вещи и все это и тому подобное в окно. А символ был такой есть, участковый, блядь, пидорас, блядь. Даже продавал эти вещи. Вот и все. Конкретно вон 39Б Широница. Пидорас на пидорасе, пидорасом погоняют, блядь. Ну, притащил в здание суда гранатомет. Он. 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 Нет,